Здравствуйте! В эфире информационный выпуск Амшик Шара. Сегодня в программе «Ко Дню Конституции» научно-практическая конференция в АГУ. К столетию революции коммунистов Абхазии наградили юбилейными медалями. Каждый может помочь. Керас продолжает акцию «Тепло сердца». 26-27 ноября президент Республики Абхазия Рауль Хаджимба по приглашению президента Республики Южная Осетия Анатолия Бибилова посетит Республику Южная Осетия с официальным визитом. 26 ноября главы государств проведут переговоры. Планируется обсудить состояние и перспективы двустороннего сотрудничества, а также вопросы дальнейшего развития абхазо-юго-осетинских отношений. В рамках визита планируется подписание двусторонних соглашений. В состав делегации, возглавляемой президентом Республики Абхазия, входит руководитель администрации президента Даур Аршба, министры иностранных дел Даур Кови, образования Дгурка Коба, сельского хозяйства Даур Тарба. Ежегодно в канун Дня Конституции Республики Абхазия, который отмечается 26 ноября, юридический факультет АГУ проводит научно-практическую конференцию с участием студентов и молодых преподавателей университета. Главная цель мероприятия – это расширение и стимулирование знаний у студентов об основном законе страны, а также актуализация знаний о Конституции Республики Абхазия с учетом последних изменений. После каждого выступления студенты и преподаватели вступали в дискуссию с докладчиком, задавали интересующие вопросы. Как отмечали участники конференции, Конституция – это основа государства. Ее соблюдение обеспечивает нормальное развитие нашей республики. Представители АГУ приняли участие в проекте Россотрудничества в Абхазии, организовавшей поездку в Москву и во Владимир в рамках культурно-ознакомительной программы «Новое поколение». Ее участники, а это преподаватели всех факультетов университета, рассказали о поездке на пресс-конференции в АГУ. Исполняющий обязанности руководителя Россотрудничества Дмитрий Кононов пояснил задачи программы «Новое поколение». По его словам, она рассчитана на молодых людей 25-35 лет. Но есть также и другие программы, к примеру, «Здравствуй, Россия», работающая с более молодыми людьми в возрасте 14-19 лет. Главная цель программы «Новое поколение» – расширение международных деловых, культурных связей. На пресс-конференции молодые преподаватели делились своими впечатлениями, рассказывали о важности данной программы. Много очень интересного и нового для себя мы нашли там, в этой поездке. Самое незабываемое, это, конечно, было для меня, это, наверное, опера. То есть многие, думаю, со мной согласятся. Также экскурсии прекрасно нам провели. Больше всего экскурсия понравилась по Кремлю. Нам проводили экскурсии очень хорошие, провели, интересные, информативные. Потому что я ни разу уже ездила в Москву, но, конечно, такие экскурсии не посещала. Там были деловые поездки, да, в монастыре. И очень интересно нам рассказали про ряд икон. Мне лично это все очень интересно и близко. Мы так не общались активно, да, вот в рамках университета. После этой поездки мы продолжаем общение. Мы договорились, сходили в театр, продолжая нашу театральную хорошую традицию. Для меня лично это очень важно, думаю, важно также для всех делегатов. Хорошо было бы и для наших студентов проводить подобные программы. Столетию со дня Октябрьской революции было посвящено торжественное мероприятие, прошедшее в Москве и Санкт-Петербурге, на которое были приглашены представители Компартии Абхазии. Каждого из участников мероприятия руководитель Компартии России Геннадий Зюганов наградил памятной медалью. Тем, кто не смог поехать в Россию, председатель Компартии Абхазии Лев Шамба привез награды в Сухум. Как отметил Лев Шамба, мероприятие в двух главных российских городах было проведено на высочайшем уровне. Помимо празднования для приглашенных гостей были организованы экскурсии по достопримечательностям Санкт-Петербурга и Москвы. Много раз на всяких праздниках бывал, и в советское время бывал, и после распада Советского Союза. Но я первый раз увидел такой грандиозный государственный праздник. Я не постесняюсь этого сказать. Грандиозный государственный праздник, потому что в этом празднике приняли участие все граждане, патриотически настроенные, все граждане, как выразился один очень уважаемый коммунист, вице-спикер в Государственной Думе Мельников, сказал, что здесь сегодня присутствуют все патриотические силы России.
В празднике участвовал представитель от Путина. Зачитали телеграмму приветствия. Геннадий Зюганов передал 55 памятных подарков для абхазских коммунистов. Юбилейные медали лично вручал глава Коммунистической партии Абхазии Лев Шамба. У нас своя коммунистическая партия, но мы все выросли на идеях Октябрьской революции, и эти контакты продолжаются. Мы выражаем благодарность тем, кто вспомнил нас, всех благ им пожелаем, успехов в их политической борьбе, а вам, коммунистам Абхазии, всех благ. Член Компартии Абхазии Игорь Ладари отметил, что на данный момент проводятся работы по привлечению в коммунистическое движение молодежь. В частности, планируется провести конференцию по вопросам расширения деятельности Компартии. За последнее время в партию вступило около 25 человек, что, по словам Игоря Ладария, свидетельствует о перспективных коммунистических движениях в нашей стране. Сегодня прошли награды, награждали наших коммунистов, ЦК Компартии Российской Федерации, столетие Великой Октябрьской революции, медаль. Она похожа, кстати, на орден, который был раньше, награждался выдающимся людям Октябрьской социалистической революции. Факт, что идеи Маркса, Ленина живы, они воплощаются в деятельность, в жизнь. Вторая экономика сегодня в мире – это коммунистического Китая. Много чего можно брать и от Кубы, и от других стран, где у власти находятся коммунистические лидеры. Поэтому, конечно, это говорит о том, что и у нас в Абхазии всегда эти идеи социальной справедливости жили. Этими представителями были прежде всего наши первые лидеры. Это Ефрем Эшба, Нестор Лакоба. Это был приверженцем такой идеи наш первый президент нового независимого государства Владислав Григорьевич Ардзинба. Награждение памятными медалями прошло в теплой атмосфере. Коммунисты смогли пообщаться и вспомнить былые времена. Тамара Ачпа, Тимур Гугохи, Абхазское телевидение. Специальный семинар для медработников Абхазии по вопросам иммунизации населения провела в Сухуме заведующая лабораторией иммунопрофилактики, профессор, доктор медицинских наук Ирина Михеева. Как говорят специалисты Минздрава Республики, календарь профилактических прививок в Абхазии современен, соответствует всем международным стандартам. Все вакцины зарегистрированы Роспотребнадзором. Между тем, из-за их дороговизны такие вакцины не имеют широкого применения в России, в то время как в Абхазии доступны совершенно бесплатно. На семинаре звучала тема вакцинации от ПВЧ, вируса папилломы человека, крайне актуальная для всех стран мира. Программу вакцинации от ПВЧ в Абхазии планируется запустить уже в 2018 году и на первом этапе вакцинировать девочек в период полового созревания. Об этом сообщает пресс-служба Министерства здравоохранения Абхазии. Благотворительная общественная организация «Кераз» проводит акцию «Тепло сердца», в рамках которой идет сбор теплых вещей для малоимущих семей республики. Основной акцент делается на теплую зимнюю одежду и обувь, но также необходимы обогреватели и теплое одеяло. Сария Смыр продолжит тему. Подарить частичку счастья, согреть своим теплом в буквальном смысле и помочь тем, кому это действительно нужно. Керазовцы вновь и вновь доказывают, что такое возможно. Ведь пока есть добрые сердца, готовые прийти на помощь, люди, нуждающиеся в поддержке, всегда ее получат. С наступлением холодов офис благотворительной организации «Кераз» напоминает импровизированный магазин. Только вещи здесь дают бесплатно. Акция «Тепло сердца» проходит 10-й день. За это время удалось помочь более 80 нуждающимся семьям. Это многодетные семьи, и не только многодетные, и те семьи, где есть 2 ребенка и 1, не имеет значения, мы помогаем всем нуждающимся людям, которые оказались в сложной жизненной ситуации. В этом году больше всего вещей для малоимущих и многодетных семей собрали в школах, детских садах и даже в АГУ. По словам сотрудников благотворительной организации «Кераз», в последнее время дети и их родители чаще отдают вещи в различные организации, и уже оттуда их привозят в офис. Вещей очень много, вещи собираются со всех школ Абхазии. В этом году мы смогли охватить не только Сухум, но и Гудауту и Гагру. Мы договорились со школами, и большую часть вещей наши волонтеры приезжают в школу в назначенное время и забирают вещи. В том году частных лиц было больше, те, которые жертвовали нам вещи. Наверное, это связано с тем, что у всех есть дети, и они ходят в школу и, наверное, все-таки оставляют
вещи там в школах, чтобы им как-то было легче. Подопечные фонда «Кераз» самостоятельно выбирают те вещи, которые им нужны. Здесь они могут найти все самое необходимое. Теплые кофты, куртки, обувь, шапки и шарфы на любой возраст. Для семьи это большая подмога, особенно где много детей. На всех невозможно купить, но вот Кераз мне во всем помогает. И маленькому она все помогла, и когда с больницы выписывалась, она все мне купила. Астан Дагвазава выбирает вещи для своих 3 детей. Хоть и купила самостоятельно какую-то часть одежды, но этого оказалось недостаточно. И женщина была вынуждена обратиться в Кераз. Самое необходимое. Куртки, сапожки, колготки, водолазки, джинсики. Для меня это много чего значит, что они рядом стоят и помогают мне. Акция «Тепло сердца» продлится еще несколько дней. Но, как говорят сотрудники благотворительной организации «Кераз», завершить ее в срок не удастся. Ведь есть еще много подопечных, которые не обратились за помощью. Ну а те, у кого есть возможность отдать часть вещей тем, кто в этом особенно нуждается, смогут принести их в офис благотворительной организации. Также любой желающий, который готов пожертвовать одежду, может сделать это сидя дома. Достаточно позвонить в «Кераз». Царья Смыр, Леона Адлиба, Абхазское телевидение. Вопросы рационального использования трансграничных объектов, в частности реки Псо, обсуждались на встрече экологов в Сочи. В ней принял участие председатель Госкомитета Абхазии по экологии и охране природы Савелий Читанава. По словам главного эколога страны, на встрече также обсуждалась актуальная проблема – состояние левого берега реки Псо. Во время планирования строительств олимпийских комплексов, чтобы река наносила меньше вреда на низменности, была запланирована стройка габенных дамб правого берега реки Псо. Собственно говоря, российской стороной это было претворено в жизнь. Но, как оказалось в последующем, и практика показала, что воды реки Псо, ударяясь об эти дамбы, начала бить левую сторону и разрушая левый берег, вызывая водные эрозии, смывая берега и уничтожая различные коммуникации на нашей стороне. Это автодороги, это под угрозой оказались линии электропередач и частные хозяйства. Ну, российской стороной эта проблема воспринята и оценена достаточно правильно, и нам необходимо будет вести дальнейшие переговоры, чтобы этот вопрос решить. По улице Конфедератов в Сухуми открылся салон Real Thai. Здесь массажисты из Таиланда предложат вам на выбор различные виды популярного во всем мире тайского массажа. Тайский лечебный массаж, массаж воротниковой зоны, головы и лица, тайский антицеллюлитный массаж, классический тайский массаж других видов, нацеленный на оздоровление организма и релаксацию. С особенностями тайского массажа теперь может ознакомиться каждый житель Абхазии. Такие вот заболевания, как сколиоз, особенно у детей, тут вот даже лучше работать, так скажем, да, на предупреждение, потому что тайский массаж – это непосредственно массаж, который выполняется при помощи бальзамов, состоящих из вот натуральных тайских трав и натуральных вытяжек животных. Там и кобра, и скорпион, и тигр. Помимо всего, это глубокая релаксация, которая организм наполняет определенной энергией. То есть вот эта положительная энергетика, она тоже играет огромную роль. Хроническая усталость и общее переутомление, хронические головные боли, нарушение сна и депрессия. Тайский массаж станет подмогой и в реабилитационный период при различных травмах мышц и костей. Сыну Марианы Папазян 7 лет. Он страдает ДЦП. Узнав о том, что в Сухуми открылся салон тайского массажа, Мариана, не задумываясь, привела ребенка сюда и не пожалела. И ходим уже 14 дней. Ну, результаты очень хорошие. Он раскрыл ладони, ручки расслабил, ножки, головку начал уверенно держать и спинку. Все хвалят, что хороший массаж тайский. И решили попробовать. И результат есть хороший. Тайский массаж способствует приливу силы и энергии, улучшению настроения и общего самочувствия. Классический тайский массаж оказывает благотворное влияние на мышцы и суставы, уменьшает боли в области спины, улучшает осанку и кровообращение. У меня тоже инсульт.
сказали, вот здесь тайцы приехали, пришел. Уже 5 или 4 раз уже легче стало. Рука легче стала, начала открываться, поднимать. Салон тайского массажа Real Thai открылся в Сухуми совсем недавно. Ценовая политика здесь весьма демократична. Массаж воротниковой зоны, он 40 минут длится и 1000 рублей его цена. Массаж ног, традиционный тайский массаж, ойл-массаж, то есть это масла всевозможные, это 1500. Антицеллюлитный массаж, массаж лица и головы, это 2000. У нас есть еще такой вид компрессионного массажа, то есть он сочетается с любым еще из тех массажей, которые мы делаем. Тайский массаж – уникальная система оздоровления, разработанная около 2000 лет назад. Однако, несмотря на все его целебные свойства, нужно понимать, что массаж – это не панацея. Он способен дать ошеломляющие результаты вкупе с комплексным лечением. Поэтому специалисты рекомендуют проводить курсы лечебного тайского массажа после консультации с врачом и под его строгим наблюдением. 26 ноября – День Конституции Республики Абхазия. Это праздничный нерабочий день. В связи с этим в связи с тем, что праздник совпал с воскресеньем, нерабочий день переносится на понедельник, 27 ноября. И в завершении выпуска о погоде. По сообщениям синоптиков, в выходные дни в Абхазии ожидается переменная облачность. В субботу ночью и утром возможен дождь. Днем погода прояснится. В воскресенье без осадков. Температура воздуха ночью 0,5, днем 8-13 градусов. Температура морской воды 15 градусов. На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.